Приветствую. Сегодня у нас распаковка на сумму 3 700. Что можно купить в Украине июль месяц 2025 год. Поехали к распаковке. Итак, Каун у нас вышел почти на 10 килограмм. Килограмм стоит 21,80. Каун вышел на 202 гривны. Так, идем дальше к распаковочке. Пончики у нас. Два пончика. Также нектарин у нас. Вот. Я полностью сумму называть не буду, потому что что сколько стоит, бо чека рядом нету, да. Вот. Я буду помнить, там я и буду говорить. Помидорчики вот такие вот небольшие. Идем дальше. Также сансаныч у нас. Семочки. 110 грамм. Потом приправы разные. Италийские стравы. Также олия. Так, что это у нас? Кокосовая стружка. Вот такие тоже приправы разные. Их тут многовато. Вот. Паприка и тому подобное. Идем дальше руку вот такой вот копченый. Добавляем вот эти обратно всякие приправы, приправы. лимона, лимонная кислота, приправы. Сюда все добавим. Также кетчуп плагидный. Идем дальше. Также приправа. Приправы. Сам-сам уже почищенные семечки. Также вот такие вот, вот, шоколадка. Также перец. О, сейчас мы перец достанем. Наш пакет рвется. Сколько тут этого перца? Перец у нас вышел на 62 гривня. 62 гривня. Такой вот пакетик. Получается цена 133 гривня за килограмм. В общем, трохи перепутал. Получается, за килограмм 62 гривня перца, а перца вот такой пакетик вышел на 133 гривны. Вот. Идем дальше. Майонез. Майонез салатный. Потом фарш. Фарш у нас 225 гривен за килограмм. Идем филе куриное. Филе куриное у нас. Тут получается вышло. 219 гривен. Да. Сыр у нас вышел на 95 гривен. Цена за килограмм 362 гривни за такой твердый сырок. Так. Так что вот такая вот какао. У нас вышла потом Сан Саныч, Буба. Также спасибо. Так. Потом ванильный сухар. И вот такие вот такая вот шоколадка. Также соломка в наличии. Так, переходим к следующему пакету. Далі будемо горішки. Также виходить так, сідар чорниця. Здесь пол-літра. такой от по акції. Перша приватно. Свежий розлив пивасик. Так, щось пакети швидше заканчуються і гроші теж. Так. Я даже уху пакет. Так, одна булка хлеба, батон, другой батончик, Также вот такая вот детячая молочная колбаса. И цена выхода. 222 гривня за килограмм. На 180 гривен такая палочка колбасы. Тут у нас выходит Сколько у нас выходит? положено. Пакетик. Тут 800 грамм. Также дальше такие вот у нас печиво. Цена 148 гривен за килограмм. Это ваговая. И вышла на 162 гривни кстати, внутри такое варенье, там, вкуснятина. Гречка, так, что по гречке? Кстати, какая цена гречки? Гречка на сегодняшний день 29 гривен за килограмм, вышла на 57 гривен. В общем, осталась у нас мука, доставать не буду, чтобы сыпалась. Мука 14 гривен за килограмм, тут 10 килограмм 5 муки. Так, муку мы откладываем в сторону. И дальше к распаковке. Распаковка. Так, мыло. Кондиционер для белизны. Сколько тут? Почти 2 литра. Литр 800. Так, бумага туалетная. Две штуки. Еще туалетная бумага. Черешник. что это такое? Туалетный папир. Так, потом. Почти шампунь. Шампунь. Потім полотенце. Кстати, ребята, хто там хотів мені донат скинуть, казав, що я тобі скину донат на три полотенця, ребят. Я доната так і не дождався. Тому що скидайте донат, я куплю три полотенця. Хоч три полотенці вже купили, бо вони не помішають. Полотенце, ай-яй-яй, лишними не буває. А то розказують, люди тут починають советы давати, що тобі треба то купити. То. Гроші давайте куплю. Так, це якісь зуби чи бальзам, чи що це. Так, сдав, что-то не по нашим. Ну, а это женские прибамбасы. Я в них не разбираюсь. Так, еще одна штука. Очень красить, что там красить. Так, это тоже скраб для тела. Это точно не для меня. И кондиционер для белизны. Дана покупка у нас вышла, напоминаю, на 3700 гривень. Можем сделать обзорчик поближе, да. Видно. В общем, дана у нас розпаковка, напоминаю, вийшла на 3700. Це така сума була потрачена на сьогоднішній день. Не знаю, хто наскільки скупляється, зараз. Напишіть. Це все, що ви бачите на столі. Це все, це все вийшло на дану суму. Я думаю, це багатенько для. Нас, да. Ну а що зробиш? Такі ціни, ребят. Підписуємося на канал, щоб не пропускати нові відосики по розпаковці. Підтримуйте максимально канал. Ділимося відосиком. Всім гарного дня!